дом. На дворе высокий дом. Ставики резные, окна расписные. А на лестнице ковер шитым золотом узор. По узорному ковру ходит кошка поутру. У нее у кошки на ногах сапожки, а в ушах сережки. Платье новое на ней стоит 1000 рублей, да 500 тесьма, золотая бахрома. Возле дома у ворот жил в сторожке старый кот. Век он дворником служил, дом хозяйский сторожил, подметал дорожки перед домом кошки. Вот пришли к богатой тетке, три племянника-сиротки. Постучались под окном, чтобы их пустили в дом. Тетя Кошка, выгляни в окошко. Я сейчас котята. Ты сейчас серьез пока, а повернусь кошка. Погоди немножко. Кто там стучится у ворот? Я кошкин дворник, старый кот. Мы кошкины племянники. Вот я вам дам на пряники. У нас племянников не счесть, и всем охота пить и есть. Скажи ты нашей тетке, мы круглые сиротки. Изба у нас без крыши, а папа крыши мышь и ветер в щели. А хлеб до дома съели. Скажи своей хозяйке. Пошли вы, попрошайки. С кем говорил ты, старый кот? Привратник мой Василий. Котята были у ворот, поесть они просили. Какой позор! Была сама котенком я когда-то. Тогда в соседние дома не лазили котята. К богатой кошке гость пришел, известный в городе козел, с женой седой и строгую, козой длиннорогую. Козел Козлович, как дела? Я вас давно к себе ждала. Мое почтение, кошка, промокли немножко. Да мы сегодня с мужем все время шли по лужам. И тут явился бойбой, за ним пришла наседка. Привет, мой Петя Петушку. Благодарю, Кадаку. А вас, кума наседка, я вижу очень редко. Ходить по праву нелегко, живете очень далеко. Мы бедные наседки, такие дома сетки. И в мягкой шали пуховой пришла свинья-соседка. Здорово, тетушка свинья. Как ваша милая семья? Спасибо, тетушка. От всей души благодарю. Моя семья покуда живет совсем не худо. Своих малюток, поросят я отправляю в детский сад. А мой муж следит за домом, пока я хожу знакомым. Сейчас пришли мы впятером взглянуть на ваш чудесный дом. О нем весь город
похож. А здесь моя гостиная, ковры и зеркала. Смотри, какие зеркала. И в каждом вижу я козла. Протри как следует глаза, здесь в каждом зеркале коза. Вы ошибаетесь, друзья, здесь в каждом зеркале свинья. Ах нет, какая там свинья! Здесь только мы, петух и я. Коза. Соседи, ну до каких же пор вести мы будем этот спор? Хватит. Купила пианино я у одного осла. Весною каждый день беру уроки пения. Почтенная хозяйка, ты спой и сыграй. Слушай, дурень, перестань есть хозяйскую герань. Ты попробуй, очень вкусно. Точно ли жуешь капустный? Нет, давайте танцевать. О, край голов козлиный. Возьми пляски на лугу. Бедный танец, звонкий. Мне, пожалуйста, сыграй. Мне, дружок, ты проси. Бать, куриный дем, валяй. Не могу же я, простите, угодить вам всем за раз. Вы пляшите, что хотите, лишь бы был веселый пляс. Тётя, кошка, выгляни в окошко. Василий кот, залезь в окно, уже становится темно. Пожалуйста, готово. Спасибо, Васенька, мой друг. А вы, друзья, садитесь в круг. Пусть дождь и снег стучит в стекло, у нас уютно и тепло. Друзья, уже темно. Пора нам в путь. Хозяйке нужно отдохнуть. Какой прекрасный был прием. Какой чудесный кошкин дом. Спасибо, кошечка, хрюк-хрюк, от всей души благодарю. Прошу вас в воскресенье ко мне на день рождения. Как? А я прошу вас в среду пожаловать к обеду. Хозяюшка, я ваш навечер. А мы попросим вас прийти во вторник вечером к 6. Друзья, спасибо, что пришли. Мы чудо время провели. Спасибо за компанию. Прощайте. До свидания. Хозяйка и Василий, усатый старый кот, не скоро проводили соседи двора. Словечко за словечком, и снова разговор. А дома перед печкой огонь прожег ковер. Пожар! С треском, щелканьем и громом стал огонь над новым домом, озирается кругом, машет красным рукавом. Телефон, загорелся кошкин дом. Да вот пламени, спасите! Наши вещи выносите! Спасу от его добра! Вот сама Где теперь мы будем жить?
Что я буду сторожить? Черный дым по ветру стелится, плачет кошка погорелица. Нет ни дома, ни двора, ни подушки, ни ковра. Ах, Василий мой Василий, нас курятник пригласили. Не пойти ли к петуху, тайперина на пуху. Что ж, хозяюшка, пойдем ночевать в куриный дом. Ах, ума моя наседка, сердобольная соседка, ты пусти нас в свой курятник. Я бы рада и сама приютить тебя, кума, но мой муж дрожит от злости, когда к нам приходят гости. Какой караки! Нет такая мужика! Спать ложимся вместе с вами, а оставим с петухами. Не смекаю ночью вылазь, в полночь мне первый раз. Только я глаза закрою, снова подперетую, на заре опять встаю, 30 раз я спою, на часах стою в сутки. А какой? Дай на водки! А зачем же в эту среду ты звала меня к обеду? Я звала не навсегда, и сегодня не среда. Ох, не весело без дома по дворам скитаться темным. О, хозяюшка коза, ты звала к себе во вторник. Добрый вечер, я вам рада, но чего от нас вам надо? На дворе и дождь, и снег. Ты пусти нас на ночлег. Нет кровати в нашем доме. Можно спать и на соломе, не жалея для нас угла. И спросите у козла, мой козел хоть и безрогий, а хозяин очень строгий. Что ты скажешь нам, сосед? Говорит, что места нет. Мне коза сейчас сказала, что у нас тут места мало. Не могу я спорить с ней. У нее рога длинней. Шутит, видно, бородатка. Да у нас здесь тесновато. Постучитесь вы к свинье, место есть в ее жилье. Ах, Василий мой Василий, на порог нас не пустили. Наши прежние друзья, что ты скажешь, нам, свинья? Не могу я вас пустить в нашем доме погостить. Есть просторные дома, постучись туда, кума. Ах, Василий мой Василий, и сюда нас не пустили. Вот шагает по дороге, вот Василий хромоногий. Потыкая, щит придет, кошку под руку ведет. Вот напротив чья-то хата, и темна, и тесновата. И убога, и мала, в землю, кажется, вросла. Эх, попытаемся опять попроситься ночевать. Кто там стучится в ворот? Я кошки дворник, старый кот. Прошу вас ночлега, укройте нас от снега. Ах, как, Василий, это ты, заботится кошка? А мы здесь день до темноты стучались в окошко. Простите, что я была перед вами виновата. Теперь наш дом сгорел дотла. Пустите нас, котята. Ну что поделать? Тоже нельзя же без слова. Кто сам просился на ночлег, скорее поймет в голову. Кто знает, как нам холода. Каждый ход лютый. Так не оставь никогда.